Без співпраці Польщі і України жоден проект безпеки в Європі не є можливим. Ось нам дійсно не оминути втрат в цьому всьому цій ситуації, так як Трамп її бачить. Але ми маємо спробувати так чи інакше добитись гарантій безпеки від Трампа і комунікувати з ним так, ну на зрозумілій для нього мові. Щоб він був більш схильним до України і Польщі, і до речі, що я хотів тобі опонувати, до речі, Арестович ж про це казав кілька разів: що гарантії безпеки певною мірою містяться в цьому «mineral Deal. Да Просто это то, чушь. Что, ну, ну извини, при всем уважении, уважении Клюша, это чушь. Потому что Южный Вьетнам, э, на территории Южного Вьетнама работала куча американских компаний, иностранных компаний. Это никак не уберегло Южный Вьетнам от оккупации ну, или, или захвата, как бы, войсками армии Северного Вьетнама. Понимаешь? Вот. Ничего, ничего это, ни, ни это не гарантирует. Вообще, ни, ни от чего. Это Более того, да, не вьетнамцы более то, более, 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 Вьетнам. более более того более того в, в в этой сделке вообще нет ничего об инвестициях там просто украинские украинские ресурсы превращаются в американские доллары и переходят пере, ну, переползают в штат Делавер так что должны защищать американцы Ну в этой логике ну, вот, э, это, просто, это, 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 это просто изъятие сырьевой ренты, это изъятие сырьевой ренты э, с помощью, как бы, этого договора, вот, так и раньше этот куски этой сырьевой ренты хотя бы оставались через украинских олигархов, они хотя бы оставались здесь, через киприота возвращались назад, или даже не уходили, а теперь это будет просто переходить, как бы, в штат Делавар, как бы, и что нам с этого? То есть мы, ну как бы, ЗСУ за это сражаются за, за то, чтобы в Делаваре там кто-то себя чувствовал хорошо, потому что они они нам теперь рассказывают, что мы им должны за то, что они предоставляли они нам оружие. Но ну, так они нам тогда должны в этой логике за ядерное этот за ядерное оружие, которое мы отдали? А пусть они в этой логике предъявят претензии к Афганистану, к Ираку и ко всем странам, в которых они там находились и воевали. Ну, потому что они там что-то давали. Какие-то э, э, как, На 2 триллиона могут к, к, к Афганистану выкатить претензии. Почему нет? А к Ираку. Так это же, ну, бред. Я это, может. это бред силы. Это вопрос в том, Юр, у нас нема иншой Америки, как правильно пан Дворчик зазначает. И без США мы сейчас не такие сильные, как бы там наказаться. США, про США те, не что с нами у нас уже, дяброни, все. Дима, Дима, США уже не с нами, все, точка. Он через две недели отключит нам, допустим, этот, отключит, закончится ракеты. Они нам просто не дадут ракеты. И все. Вот. Они от нас от разведданных отключали. Это, это что, поведение стратегического союзника? Так он сказал, Трамп сказал, что он не на нашей стороне, он нейтральная типа сторона. Вот такой вот поворот произошел. Это реальность. Тем не менее, поставки сброи так или иначе продолжились. Они, они, идут, они идут в рамках тех соглашений, которые были заключены еще при Байдене. Вот, ничего нового не заключается. Вот и все. И оно закончится рано или поздно. Скорее рано, чем поздно. Поэтому это, ну как бы, это, это просто как бы союз, в кавычках уже как бы с удавкой на шее. Поэтому это ну, тут иллюзии уже с иллюзиями пора расстаться. Жодных иллюзий. Просто э, варто <связать> <надо> спробовать и пошукать <связать> такие питхи в рамках бизнесовой логики. Трампа, подход <связать> Какой подход? <связать> Он, договор... Он договорился с и Путиным. Нас. Он договорился с Путиным, нет нас. Он договорился, для него нас не существует. Нас не существует для Трампа. Есть, есть сырьевой предаток его понимания, с которого нужно подоить. И если Путин сюда придет и захватит эту территорию как бы полностью, то хорошо бы иметь на руках договоры, договор, которые обоснуют твои права на какие-то активы, которые здесь есть. Вот о чем идет речь. Это не союз, это не сделка, это грабеж. Вот это это выглядит именно так, и не нужно никаких иллюзий иметь на этот счет. Ну, я думаю, что с Трампом все одно можно пропонувать ему те, чьи инчи умовы. Может быть, в чем то лучше, чем Путин. Этого нужно, для, этого типа, иметь, для, того, иметь, для этого нужно для этого не нужно иметь для этого нужно для этого нужно иметь силу. Подожди, для этого нужно иметь силу. Для этого нужно, для того, чтобы а что-то проп... силы? Нет. Силы нет. Потому что ты ничего Трампу не можешь предложить. Его в мире Трампа тебя нет. И меня нет. Нет, он понимает только язык силы. Для него Путин сила. Да, поэтому Си Цзиньпин сила, поэтому с ними нужно говорить. Мохаммед бен Салман тоже сила там какая-то. Ну, вот. А для всех остальных, ну как Радослава Сикорский Маск назвал, назвал маленьким человеком. Так это же реальное отношение. Сидит Маск такой, смотрит, у них, же, у них же головокружение от успехов. Вот и все. И это плохо закончится для Соединенных Штатов и для всего мира. Вот, вот моя позиция. Ну, добре, я особо на Трампа свечку не тримав. Я только думаю, что если Украина будет более системно подходить к этой дипломатии, подобно, как Польша это делала, особенно за минулой Трампа. Дима, дипломатия закончилась, началась эпоха силового передела мира. И горя слабым, тем, кто не способен себя защитить. Их будут все рвать, все. И включая европейские страны, которые по своей тупости как бы продолжают оставаться э, в состоянии как бы идиота э, из фильма «Диократия», который, который как бы не видит, не слышит и не понимает, что происходит. Вот. Тогда больше требует оставаться сильными підтримувати ЗСУ це наша ключова гарантія і я до речі думаю що Україна як все ж таки гарант безпеки для Європи про що ми вчора говорили може бути і в очах США якщо правильно це подавати зрештою, розглянута як сильний гравецьий да трампу не нужен не нужна, не нужна Україна як сильний гравець, потому що у него є Путін как пугало з помощью которого он буде пугати Європу и с помощью которого он будет Европу принуждать к другим сделкам, которые он хочет от нее достичь. Вот и все. И сильная Украина в этом плане, она только мешает и путается под ногами. Поэтому ему нужна не сильная Украина, а послушная, слабая Украина, которой можно как ж... шило в жопу как бы, России и Европе штрикать, как бы, если ну, пока, пока штрикается. Как бы. вот, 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 вот весь подход. Вот так вот. Нехай час нас розсудить, а всім нагадую, як ми є в такій складній ситуації, як Юра зазначає, то треба підтримувати ЗСУ. І там є посилання на збір для нашого підрозділу, який майже щоденно зменшує якби кількість загарбників, які прийшли до нас з недоброю метою, і послаблює того, в чиїх очах Трамп бачить силу. От послабимо ще побільше, станемо ще сильнішими. Боже, і Трамп інакше той подивиться. Оце -то діло кажеш. Дуже дякую. Наш козак. <laughs>